Hold up. Привет, ребят! С вами дисковлог номер 4, или, как мы его решили назвать с Константином, «Школа ремонта». Сегодня, вооружившись замечательным шуруповертом от компании Hitachi, мы с вами будем исправлять вчерашние косячки с гординами и немножко подлечь в стенку. Но об этом позже. Итак, напоминаю вам, что сегодня, 29 августа, дискотека состоится в 7 часов вечера. Ну что ж, а пока смотрим. Приходи сегодня на дискотеку в этаж и получи шанс выиграть яркую, классную, сочную фотосессию от Сони Андреевой. Подробнее в описании.